Они не будут такие, Селин. На меня посмотрели? Все, кончился батон. Все? А где пакет? Пакет где? Выходные пролетели, Алинку повез домой. Где ты там? Ну-ка, покажись. Так что мы поехали домой. Я пока! Здорово. Слушай, брательнику заказал вот такой вот холодильник. 24 литра, двухкамерный. Вот это вот тоже камера, только это охлажденка. Тут может морозить, короче, до минус 18. Называется Бирюса. Прикинь. Автоматическая защита от разряда аккумулятора. Ну, короче, тот же Липхов, тот же этот Алькапул. Ну что, я в Башкирии. Река Уфа. Кораблик. Братишка. Мушки вяжет. А я на помощь. Красота, да? Красота страшной силы. Вон моя добыча. Плещется. Сейчас поднимусь вверх. И там отцеплю. Кораблик. 13 мушек. Хожу, рыбачу. Говорят, херово нынче клюет хайрус. Но я надежды не теряю и продолжаю ходить рыбачить. А что делать? Главное, не за рулем, не сидя. Хожу, брожу. Туда вон вверху я подымусь и вниз корабликом. Туда спускаюсь. Такая вот красота. Вот мой улов. Один вот хайрузочек такой большой. Остальные маленькие. Кошки. Наши руки не привыкли в интернете ставить лайки на советских мотоциклах, в замусоленных фуфайках. Мчимся по ночной дороге меж полей из ржи и гречки, где мерцает одинокий рыба неактивна. наш костер у чистой речки. Кораблик паруса опустил. Наш костер у чистой речки. Мы в костер дровец подбавим, запечем в углях картошку, и плеснет в реке голавль, и появится гармошка. От души играть вдруг станет до утра без всякой меры. Нам, первейшим хулиганам,
и последним пионером. Нам 15 лет настало, а стране всего 4. Поломали идеалы, а кто прав сказать забыли. Мы костру с картошкой верим, он-то точно не предатель, он хорош на самом деле. Он наш общий знаменатель. Короче, все, нарыбачился. Обиделся. Он наш общий знаменатель. Видит мои красивые ушки. Не хочет на них плевать. В общем, вчерашний улов я оставил там. Сильный кораблик стоял. Кораблик я оттуда собрал. Залезал я рыбу ночь. Живая. И сейчас я буду Каждый ее... сам себя заквасит. Да, Свой рыбу характер, обычно ум он и нора. действительно, он еще Мы уедем во И- свояси, слушая наказ Короче, мотора. это пожарим. Будет в жизни много Уходим, бедствий, пожарим, пожарим. знать не И там у будешь, меня куда еще голавль деться. разморозился. Но к костру Закоптил. своего детства Чуваки. приезжай почаще Короче, греться. Приезжай почаще греться. Рыбаки приехали на выходные. Река Уфа. Горизонт чист. Сегодня вот порыбачил я. Вот этого я поймал первым. А вот этого поймал последним. Такой большой. Да-да-да, мы рыбаки не врем. Вот, 3 харизочка. Нет, ну да, там маленькие не будем считать, да? 2 харизочка, голавль и маленькие харизочки. Красота. Крестная. Смотри, какая у нас вкуснятина. Мама как. Мама. Все, посмотрели? Все, баста. Это все у нас мамочка. А там еще сладкие. Ой, лебеди-то вот. Одного лебедя покажу. Лебедя маминого.